Че стучишь? Не успокаивалась. Че стучу? Да. Да потому что она меня травит. Вот приехала скорая, меня подлечила, начинает подниматься опять давление, опять 200. Люди спят. Люди На спят. весь дом слышно. И что теперь? Успокойтесь и не стучите. Успокойтесь, я не могу успокоиться, потому что она меня травит. У меня опять 200 давление. Мне что, опять скорую вызывать? Да, вызывайте опять скорую. Вы вообще-то откуда? Я сосед. Где вы живете, сосед? Здесь, в этом доме живу. Ну, Слышно, дом большой. Слышно на весь дом. Вот и хорошо. Нехорошо. Нехорошо. А что, я теперь должна погибать? Да, погибайте. Но зачем вы стучите? Вы мешаете другим Да, жить. погибать. Ну, вообще интересно. Мешаете другим жить. А? Ночь. А мне что делать? 3 часа ночи. Да, 3 часа. Начало уже 4-го. Да. Да. И Весь дом делать? просыпается. А? А мне Ну что делать? делать? Милицию вызывать? Вас забирать? Уже была милиция. Вас вызывайте. забирать? Да. Идите в дом. Да что ж я туда пойду, когда там быть невозможно, там вонь. Да что ж туда пойду? Ну, а нам как быть, всем жильцам? Ну Шум. хорошо, я вот зачем Нам дверь приходить закрою? вам стучать, что ли, туда? Вам так по двери тоже палкой стучать? Ну, от шума я сейчас эту вашу. дверь закрою. Не надо, это просто вы закрывайте, слышно на весь дом. Я мне ничего делать не Прекратите могу. стучать. А? Делайте, что хотите, но не стучите. А что я сделала? Она легла и спит. И Она пусть меня спит. отравила и легла и Никто спит. вас не травит. Кто вас травит? Чем травит? У меня уже есть свидетели. Со скорой помощи. Так. Приехала женщина, фельдшер, зашла и говорит: и что такое у вас? Открывайте форточку, дверь, балкон. Понимаете? У меня нет обоняния, я не слышу. Она пришла и слышит. Я же не придумала. Вот у меня Не свидетели знаю. теперь. Я не знаю. Вот теперь у меня есть свидетель, Вот причем хорошо. 25 Вот не числа надо был. стучать. Вот А как мне с ней быть? как? Вызывайте милицию. Да уже вызывали. Вы была уже. вызывайте. А? Вызывайте. Но Ну, стучать уже не вызывали. надо. Уже вызывали. Жильцы спят. Не надо им мешать спать. Вот вы мне, извините, в какой вы квартире живете? Неважно. В этом доме я живу. На другом этаже. Слышно на весь дом. Что пришлось одеться и идти. Спать нельзя. А мне тоже спать нельзя, потому что у меня Ну, давление. Это ваша проблема. Другие жильцы же должны спать. Вот ваша проблема, значит, ее вместе надо решать это.